Здравствуйте, я Наталья Бельченко, когда школа и персонал на Я хочу читать стихи из моей новой книги «Заримороды». Ночью в лесу вырастаешь, как гриб, Греешь дыханием буганных рыб, Перегибаясь с байдарки, Хвоя травинки пронзают насквозь, Чтобы никогда потерять не пришлось Эти земные подарки. Пишут бегутся, а легкие спят, за посвященным брат, а у тебя остается всплеск безнадежный на тело упругого, запах грибной, вязкий глоток и первородство. Проводит ветра языком в между безымянными и средним, иначе к пану ряд пробралась стойком Оставив осень на потом и море вынув из кармана, Начение но желанной спит ночь на сгибе локтевом, Не прерывая от касания, ласкать в луну за шланями Или за крупскую горой, сумеет мастер полнолуния. Не зря в ложбинку на он бросился, как черторой. Когда формат дороголится по мановению реки, в одном из птица, И спрячет взгляды на рыбаки, Чтоб ей не стыдно было рыбу достать из ближней половины, Предложат рыбаки на выбор улыбки детские свои. Драмаман с драмаманом не глаз, Уходя по дороге вперед, Все, на что ты сгодился, на что ты горазд, Возвращением подошву прожжет, и тогда наступая опять ножок искупительной входки ночной, ты себе языком заведешь теремок, эти ласточки строят ценой, ну, где под их притолокой не бывал и покой, а под матицей свет не исчез. И свобода полярной звездой, только зрение земного в обрез. А тело движется на запах, без фонаря к нему идет, кто был давно прочно заперт, но вдохом обнаружил вход, где слитность камфора и мята, и хочется лизнуть тайком жестокий мускус невозврата и затаить под языком, надежно голову теряя ее под ложечкой и отбежав, так радостно дойти до края, который вместе всплеск и склад, и выйти из-за поворота, растерянный совсем другой, свой запах притяжения рода, Совпавший с этой эмоцией. зримородок. У кромки залива великой реки Дорога мудрее, чем в ней ходоки. В кустах торжество А Рыбы счастливы просто. Родился смотреть, неотступно смотри, Пока гравитация где-то внутри, Как время впустую теряя, Судьба получает земная. Еще пригодится умение любить, Писать, по дороге ходить во всю путь. Незримая от нерестица признают в тебе очевидцы. Вышло, да, конечно, конечно, есть. Ну, тут много всего. Интимная лирика, да? Ну да, да, ты же Да, да, конечно. И много Киеве, кстати, вот, например, Алла Сигарина лицо. желтый кирпичик, я в рану вложу целиком. Невежливости, неприличие у тех, кто родился зверьком, как палец стрелок безымянный. Идет сквозь патерну за мной, с ним осень выходит из раны, чтобы выговориться зимой. Из наружу выходит гора, выбирает размах, и порт, как трильяж на комоде, себя потерявший в свечах. Тут место свое костровое, свое текстовое огонь, а я в точке росы и покоя еще обнаружить смогу. Бессменные Васи и Витя в дозоре стоят до сих пор. Не спите, пишите граффити, не переводите затвор. Тут каждый пристрелян настолько, что если уткнуться в живот, желание кислая долька готовое тело сведет. Здесь листьями пахнут живые, а те, что когда-то ушли, обходят холмы, как впервые, по золу, земли, Левком исчезая из яви с мужской горой за щекой. Отдать ее на переправе выбить рекой. Он стопроцентный героклип, он никогда не норовит войти повторно, А просто будет ожидать, чтобы стала штилевая гладь по горло. К унаве, стугни и другой реки Идешь на водопой почти звериный. С губ не сойдет, с рук не сойдет до срока замыкания вот, до первой крови проберет последний к глины. Там много речка кстати, почему вот зимородок, зимородок, все речь. кстати, у меня здесь маленькая э птичка зимородок. Да, здесь, правда. Я даже хотела создать орден зимородка, но желающих немного нашлось, но тем не менее, вот орден такой есть. Так, Сбываешься недаром, говорил, внутри тот голос, что сильнее вдвое, и выгнал ретевое, кочевое, в дорогу без руля и без ветрил. Ты беспризорный, тайную храним, Тот очень мало знает о покое. На живот ложится над водой, Чужой живот смиряется под ним, И отражение верит в них, как в сон, Как если бы само их отпустило, И в должный час обратно дождалось. Сбываешься, сам себе смешон, Но за тобой стоят такие силы, Которым время служит наизносто ноябрь от слова ныть не знаю. Пускай ноябрь от слова ной. Не слышно тварь, не зная, от всей безвредничной земной. Когда листва уже только кровь еще сидит, и восхищение начала. Кровь забываешь все, на волю отпускает губы, и говорит ответ на так, что с ним поток идет на убыль, и проявляется моя Черчилим грядет готовая до возвращения за них Идет пачка телевая, А них оставили двоих. Апокалиптической да? да. В насыщенном мире далеком, таком достоверном без нас, глянением сердца, сто оком, но более отвелявшим на глаз, на крови похожего радость. Жмется ребенком к стеклу. Минутой раньше казалось, я к этому миру сверну. Не буду через реку, махали сиренью своей. Труди к незнакомому веку воды потаенной попей. Оставь мимолетные беды за тысячелетним холмом. Утешься, ты кем ты не предан, ведь не отразился ни в ком. И как же владеет другими умениями найтись и совпасть? Хочу поменять свое имя на ласку, созвучную власть любимого. нам дается. уходит окольным путем.

сквозь память новая протиснется, подвинется зеленая толпа тысячелетников. Ты спи лестница, все так же пахнешь ты и так груба, все так же пробираются татаркой, лукьяновкой, кудрявцем и сердцом, нагруженные счастливыми подарками волхвы и попадают в нужный дом. Как только бы не страхом и бессмыслицей запомнилось, а снегом и травой все то, что навсегда от нас очистится, а вдруг пойдет по новой, круговой. да, и стать дом и Бурага, их, их стенд, и на стенде шоу, да, да. да, Хочешь девочку Доминику, узнаваемую по ним, черным гробком твоим, моим, ничего нет важнее знака из неназванности, из брака, взять младенца, чтоб был любим, никому не расскажем, кто он, с кем рождением зарифмован, чья дорога им продлена, этой жадности можно сбыться, посвящением очевидца, в чем держатся времена. Он от Киева, он не провы, этот женский ребенок слово, чтобы не вытекла жизнь в дыру. Перехватим ее объятия, Изумление я их перехватим, Доминик уронил сестру. А, домик на реке. Вот оканенки с ниоткуда, монетка в прорези воды, Ночной привет львы, приблуда, с которым хочется она на ты. Что выбрать? Водную дорожку или сухой прилив окна? Согрелся бы не понарошку, когда ты не в пору глубина. Но если выбираешь воздух, он в реки, то дрожью по тебе сквозь возраст проходят детские шашки. Куда ловец растерянный пойдет, для коего слова всему замена? Речь тает на глазах и постепенно срон, снаружи остается только род. Его краеви читает, твях поет, знакомый по последней ловле сирен, и флейта пана, а короче, Сирингс подыскивает подходящий рот. Ловец не человек и не зверюга, вы с ним тогда и встретите друг друга, когда себя за волосы он рвет из-под земли, и все сплелись корнями, единый кот, нет пустоты между нами, и речь бежит со мной на котот. Печать кресалки на кишки, будем ревничный заток, Как раз из потрапить мишку в лесный русаневский садок. Відучу гілку у волосі на рано ох принесе вона. Не збавляться русалки й досі, де осякає німина. І на Труханових озерах, аж поки не з'явився міст, буває з верболозу шери і променяє русалочний От Відплини русалочку смутлива У вірші, до вершів трав, Як для рибалки, то не дивом, для поета ним, як хоча б. На підпритом було порущину, не таємну мрість, з порядів, чи почуття хтось зберегтися зміг, так як марку під земеля, амоніти чимдуж до травня підступає літо, сходи до губів, до серця і поготів, подібно щось до ности лизлив, до річки, що змиває егарепліта. А чужинку краще не ходи туди, де папороть почне в тобі свісти, то тільки не зірвеш, з якого дива, а чужинцю там, де серце ж Его заскочит и не встигла смерть, лишь натренована проблема разбива. Ну и, наверное, сейчас рождественское такое стихотворение. Когда рождение руководство для любознательных волхвов тогда по городу идется на самый неприметный зов. За речи Рождества вернулись, кто от любимых далеки, и огоньки в мансардах улиц, как бакины ночной реки. Меандры и речные мели прошли беспечные волхвы, и вот уже они у цели, звезда у самой головы. И одарить среди младенцев осталось только одного, так хорошо ему под сердцем, но время выменить его. Спасибо.